Ну вот ко мне идет знакомая заказчика. Сейчас она мне передаст ключ от дома. И мы поедем уже на обед. Здравствуйте, вы не против? Я сниму на всякий случай передачу ключа. Да, Ну, на всякий случай, вот потому что случаи бывают разные. Так, вот этим открываете калитку. Угу. Заходите, увидите вас следы. С другой стороны дома. А где ты пошел? А я тебя уже снимаю. Мне же надо с кого-то начать. Так, ладно, залезаем мы вовнутрь короба. И теперь мы посмотрим там, что у нас внутри. Угу. Так, то есть вот задняя стеночка. По задней стеночке можно сделать выход. Ну, фольга еще держится. Решетки под замену. Нужно делать другие решетки большего размера. Так, ну здесь, соответственно, решетки эти поменять, сделать большего размера. Сейчас стоит 10 примерно на 25. Хорошо. Вату заизолировать. На камере декомпрессии, скорее всего, то же самое. Вот так вот это все вынимается. Так, что у нас там? Там у нас консолька, пыль. Но, понятно, никуда она не выходила. Угу. Ну, с дымоходом тут все понятно, все хорошо. Потому что трубу делал я. Так, значит, что мы имеем? Камин на первом этаже. Камин на первом этаже, полукруглый, с топочкой и с вент-решеточками. Вент-решеточки сделаны очень маленькие, в основном коробе и в камере декомпрессии. Нужно ставить с обратной, с левой стороны еще одну решеточку для камеры декомпрессии и увеличенные две решетки или одну в основном коробе. Соответственно, нам нужен вход воздуха на обдув. Здесь его снизу входа нигде нет. То есть заделано все очень плотно. Воздух не входит. Ну, я так понимаю, их спасло только то, что они этот камин сильно не топили. Ну и, соответственно, вот этот зазор, который здесь есть, он какой-то продув давал. На цепи даже масло еще есть. Так, это то, что касается камина номер раз. Так, теперь по поводу потолка. Вопрос у меня, что это за потолок? Опа! Замечательно. Люди сделали натяжной потолок прямо над камином. Отлично. Ну, здесь по этому поводу мы им тоже напишем. Так, этот камин стоит на втором этаже. Короб, то же самое, вата, снаружи гипс, покрашено. Видим историю, то же самое, что на первом этаже. Натяжной потолок. Хотя вот здесь посередине вот такое пятно, его видно. Это какие-то подтеки. Заказчик говорит, что это капает сверху. Где капает, это мы выясним позже. Так, что мы здесь имеем? Ну, здесь пойдем снизу вверх. Собственно, все та же история, где дровник полностью сделан гипсокартоном. Нигде никакой щели на продув нет. Чтобы обдувать, собственно,
короб вокруг топки основной. Видим трещины по коробу. Раз, два, три, четыре. Вот такая трещина. Вот здесь трещина. Вот здесь трещина. Все это явилось скорее причиной того, что на этом коробе у нас всего лишь одна решетка. Она спрятана в глубине. И вторая решетка на камере декомпрессии. То есть все то же самое. Нужно увеличивать сечение решеток нижних. И дополнять короб декомпрессии еще одной решеткой. Так, ну что мы имеем? Открыли мы топочку и видим здесь, та-дам, веники. Ну, наверное, кто-то здесь моется. Ну, вот я, конечно, надеюсь, что здесь не жгут эти веники. Очень. Вот. Ну, наверное, стекла такие черные. Я надеюсь, не поэтому. Так, что мы тут имеем? Смотрим основной короб. Все, ну дальше видно. Дальше видно по коробу всевозможные трещины. Вот здесь, вот здесь. Возможно, это от перегрева. Так, теперь смотрим, что внутри. Что мы там видим? Это у нас топочка. Есть у нас труба дымовая, идущая с первого этажа. Так. Есть у нас вторая труба, которая идет рядом. Короб ГВЛ плюс вата. ГВЛ стоит на рейках. Так. Теперь посмотрим камеру декомпрессии. Что мы имеем тут? Опа. Так, тот же самый ГВЛ. Сейчас. Опа. Так. Труба раз, консоль. Труба 2 на консоли. И все это пошло теперь уже на чердачное помещение. Ну, потолочек сделан ГВЛ. Дальше проходной узел видно. Так, ну что, находимся мы на чердаке. Чердак у нас полностью холодный. Везде по периметру кровля продувается. Сама кровля без утеплителя. Так, идем по направлению к дымоходу. Что мы имеем здесь? Так, что-то тут откуда-то у людей капало. Угу. И я так понимаю, что это капало вот отсюда. Потому что вот здесь я никаких подтеков не вижу, а вот здесь с этой так называемой гидроизоляции
Вот, соответственно, все и капало сюда. Утеплитель сухой. То есть здесь ничего. Да, то есть это капало именно отсюда. Вот с этого слоя. То есть вот с этого слоя капала вода и уже, соответственно, сюда попадала. И попадала на потолок. И попадала вот на этот утеплитель. Да. По кровле именно так дело обстояло. Так, ну здесь у нас вот это расстояние вот такое. То есть 12 сантиметров у нас здесь, не меньше. Вторая труба такая же ситуация. Не менее 12 до дерева. Так. С гидроизоляцией понятно. Кусок гидроизоляции здесь приподнять. То есть вот здесь приподнять, ниже выпустить, чтобы у нас вода расходилась и шла уже туда, в том направлении, вниз. Ну и на всякий случай сейчас посмотрим еще с улицы на кровле. Что мы здесь наблюдаем? Значит, веники, которые эти здесь есть, мы их, конечно же, подожгли. Нужно было проверить тягу. Но горит это все дело очень хорошо и со свистом сразу, даже на холодной трубе, на холодном дымоходе, при открытом окне. А окошечко у нас хорошо находится прямо на уровне топочки. То есть приточный воздух. Все горит замечательно, ничего не дымит. Сейчас большое количество дыма от этих веников идет. И оно все замечательно уходит в дымоход. Ну, собственно, по шуму все слышно. Какая у нас здесь тяга. То есть здесь ничего сбоку не выходит. А с тягой, соответственно, все замечательно и хорошо. Огонь уходит вглубь топки. То есть его задувает внутрь. Так. Вот замечательно, очень много дыма. Не с этой стороны, с этой стороны сейчас будем смотреть. В топливнике очень много дыма. И он не может выйти наружу, потому что его затягивает потоком воздуха вовнутрь. Клубится над потолком и заходит обратно в топливник. И уходит уже в дымоход. Так, что мы сейчас имеем? Есть на топочке вот такая ручка. Соответственно, это управление шибером, которое расположено где-то примерно вот на этом уровне, на самой топке. То есть, естественно, когда что-то есть внутри в топливнике, эта ручка должна быть вытянута для того, чтобы заслонка перешла из горизонтального положения в вертикальное, что обеспечивает прямой ход дыма в дымоход. Так, это все еще камин на втором этаже. Значит, вот эта стена, это внешняя стена. К ней примыкает сам камин, что на первом этаже, что на втором. Но на первом этаже там еще пристроечка. На втором этаже можно сделать приточку вот здесь. То есть вывести сюда патрубок, завести его под топку, просверлив стену внешнюю и поставить клапан. И вывести привод куда-то вот на эту полку управления клапаном. Так, мы теперь на первом этаже, но помимо тех условий, которые я уже говорил, с правой стороны от камина вот эта вот стена, она тоже считается внешней. Толщина ее 400, судя по остальным стенкам. Соответственно, приточку можно организовать также в дровник и уже в сторону топки направить канал. Управление можно вывести где-то вот здесь под полочкой.
направление шибера этого клапана. Все, и тогда и здесь все тоже будет хорошо. Ну и, естественно, не забывать про решетки. Так, замечательно. Мы находимся в том же доме, где и два камина, на первом и на втором этаже. Мы находимся в котельной. Значит, котельная очень маленькая, помещение, есть окно, но я больше здесь не вижу никакого отверстия, где бы там ни было, ни в стене, ни в двери, ни в полу. Так, продолжаем разговор. Значит, что мы имеем? Приточной вентиляции нету. Вытяжная вентиляция есть. Окошко, есть канал. Канал асбестовый. Значит, что я дальше вижу? На котле стоит труба из оцинковки. И врезана она точно так же в гильзу асбестовую. Сейчас мы ее откроем. И видим здесь асбестовую гильзу. Диаметр 150. Делать так, соответственно, нельзя. И сама труба оцинкованная, ее нужно убрать и поменять на нержавеечку. И, соответственно, загильзовать асбестовую трубу. Так, котел у нас Валиант. Труба диаметром у нас, ну если у нас вот так 100-130, скорее всего, канал у нас 150. Котел называется Valiant Atmovit. И еще вот здесь полно всяких символов. Так, разгонный участок 1,5-метровый от котла, переходная гильза, отрезок 0,33, угол 90, отрезок 170 или 180 и отвод сверху, наверное, градусов 30. Да, ну и сразу замечу, что подключение трубы от котла уже в канал дымовой сделано опять-таки с нарушением, совсем близко от потолка, там, наверное, 500. Никак не 300-450. Значит, что мы имеем? Снизу маленькое окошко. Это окошко в помещении котельной. Сверху выходит вот этот короб. Этот короб у нас, в нем канал идет из котельной. Соответственно, если присмотреться, вот такие вот сталагмиты тут растут снизу. И, соответственно, сам короб накрыт вот таким вот коллективным зонтом. Зонт уже прогнил, частично провалился. С другой стороны, это я еще покажу. Вот, соответственно, так все тут неправильно с этим каналом сделано. Так, зашли мы с другого угла дома. Если приглядеться, то мы видим полностью прогнивший зонт. Вот в этом месте, как раз посерединочке. То есть его съела кислота. Да, и длина у нас получается снизу 3 и выше 4-7 метров. И плюс технические метры. Итого 10 метров нужно канал гильзовать фронтфлексом. Фронтфлекс диаметром 140 или 150 миллиметров.